Все равно, лишь бы шнек кидал зерно. Мой комбайн продолжение рук и ног. На чурик мне все равно, лишь бы шнек кидал зерно. Мой комбайн продолжение рук и ног. Ты меня не трожь, скромная. И что ж, больше свой люблю комбайн, чем тебя, ядрёна вошь. Ты меня не трожь, ведь созрела рожь. Я пойду проверю лучше шнек копни держатку нож.
коней. Их турбины ноздрями свистят, и больше тысячи крутящих монет. Мы под железной стали гора, яма, болото и грязь нипочем. Я в непогоду выйду с утра, и с крыльев грязь я собью кирзачом. Выходи, тракторист, комбайнер и шофер, инженер-специалист, агроном, как банный лист. Мы работаем без сна в пару уборочной страты. Мы работники села, механизаторы. А мы уже успели устать. Оно посветит себе и зайдет, а нам еще пахать и пахать. Я целый день грязей в пыли, я целый день на поле торчу, а я не знаю жизни другой, не знаю, значит, и не хочу. Выходи, тракторист, комбайнер и шофер, инженер-специалист, агроном, как банный лист. Мы работаем без сна в пару уборочной страды. Мы работники села, механизаторы.
подборщик на сегодня. Самый что ни на есть советский, российский, не китайский. Что называется, жарко стени ломит. А сена вроде как бы есть, но что-то уникации его немного. Вот, кстати, ребята, Вика поспевает. Она уже цветет, ее уже косить бы надо начинать. Ну вот, 16 числа будет. Сегодня у нас 12-е. 16-го будет месяц. Ой, вернее, 2 месяца. И будем ее косить. Так, сейчас стратегия какая? Сюда. То есть вот этот волок забираем. Вот этот. Потом сюда заедем. Вкус обогнем. Так. Ну как-то так. Пшеница уже колосок выбросила. Вот он. Стоит. Стоит. Тут спрятался за куст. А, я же дверь хотел привязать. Плацдарм. Надо чем-то привязать дверку. Итак, господа собравшиеся, делаем ставки. С какой долей вероятности Саша сейчас растесет этот сток вот в этом вот ручье. Эх, хорошо в стране советской жить. Лежи себе под трактором на поле, и все вокруг летает и жужжит, и сердце бьется весело и вольно, и соловей поет над головой, что на полях пшеница зреет стерва, а экипаж машины боевой за это пропустил же по первой. Ведь это, что ли, родина моя, родные все поля и океаны. Тогда вставай, страх, трапаян, катай, черт, песни без баяна. Давай споем про это и про то, и выпьем, чтобы жизнь казалась слаще. А девушки потом нас по домам с товарищем растащим. А завтра утром снова на поля, где все растет и бабочки порхают. Ведь это, что ли, родина моя, и я другой такой страны не знаю. Лежи себе под трактором, дыши, ведь незачем тужить в стране советской. И нам с тобою нафиг не нужны ни Африка, ни берег их турецкий. И нам с тобою нафиг не нужны ни Африка, ни берег их турецкий. Вот, говорю, вся прогрессивная половина человечества давно тюкует сено при помощи прессов подборщиков. А отсталые слои населения, пятикантропы, да, все еще с вилами трехрожками. Вот это, о! Зато здоровье, как у медведя.
наверное, 70 получилось. Сейчас последние два волка еще подберем возле дорогу. И все. И будем это все дело вывозить. Эту дорогу окосили. Не мы, правда, но... О! 20 килограммов есть. Пойду поберу его. Вот здесь еще нормально. Одна. Одна ягода. Малина. Все, сейчас. Так, еще одна. И вот это. Последний тюк. Гидравлика у нас, конечно, хреновато, но на нем работает. Бляха. Там тоже какие лежат, там уже трехцентировые.